мы отправляемся в очень раннее путешествие по Ликийской тропе. Однодневный маршрут, очень интересный, из Чит-Диби в сторону Гейк-Баиры, 20 километров. Для этого мы встали очень рано, в 6:50 отходит автобус с нашей улицы Баачей неподалеку до Чит-Диби, 515А маршрут. Пошел наш автобус. Так получилось. Утром быстро собраться. Я встал, проснулся за полчаса до времени чая. Можно правильно выйти в районе тропы, свериться с треком и не проехать лишнее по деревне, иначе потом придется возвращаться. И вот мы вышли из автобуса, вокруг вот такие горы, красотища, уже утро в полной мере. У нас новый девайс. Как называется девайс? Это не то чтобы девайс, это как бы приспособа для GoPro, но я ее переделал под телефон. Мы готовимся к большому походу, для того, чтобы здесь мы более-менее знаем дорогу, но Да, хотим просто посмотреть, насколько будет это, реально ли будет идти. Просто идти с палками и Смотри. еще держать телефон, это очень неудобно. здесь такая красота, что даже просто сюда подняться на автобусе и увидеть эти виды, это уже немало. Да, но все равно прохладно довольно-таки сегодня еще. Я думаю, даже надо, наверное, раздеться. Нет? Не, ну чуть-чуть пройдем, лучше минут 10-15 пройти и потом раздеться. Так, что мы взяли с собой в этот раз? У нас легкие рюкзаки. Взяли, правда, теплые куртки, перекус, термос, как всегда. И что еще? Гидранты с водой Да. и палочки. Небольшую Палочки. аптечку, Небольшая аптечка, нож. нож, зажигалка, если на всякий случай. Всегда есть вероятность, что вдруг придется переночевать, мало ли что. Вот мы идем с начала тропы, еще пока утро, тепло одеты. Это отличный маршрут на один день. Кто-то может быть с нами путешествует, а кто-то может быть вдохновиться и тоже захочет пойти. Этот маршрут очень логичный. Конец Ликийской тропы. Последний день люди ходят эту часть. Тропа по красивым хвойным лесам, среди скал, на склоне горы. Обычно мы в городе гуляем не больше 12 километров по равниночке вдоль берега. Вот, а здесь получится побольше. Но все равно та подготовка помогает комфортно себя чувствовать на тропе. Разница лишь то, что здесь есть перепад, и не все мышцы подготовлены, когда гуляешь по городу. Поэтому большому походу имеет смысл готовиться на участках с перепадом высот, потому что подкачиваются мышцы бедра. Вот. Так, подъемчик. Нормальный. Стеклёчки. Немножко тяжеловато, но легко. Здесь можно еще квадрокоптером сделать. Все начало маршрута — это подъем. Да. Хоть мы и поднялись на большую высоту. Мы уже поднялись 200 метров по перепаду. Такой прибор измеряет осадки. Но в Турции осадки — это редкость. Есть хоть осадков нет. Ни капельки. Это мы подходим к старому городу, к руинам.
Такой загадочный лес среди камней. Для нас уже знакомый это маршрут. Мы его ходили в прошлом году. И с Алексеем по-разному запоминаем дорогу. Он помнит все хребты, все высшие точки. Я же запоминаю тропу как легенду. Где тропинка одна соединяется с другой, где какой поворот, какие объекты на тропе. И, в общем, у нас достаточно полная в памяти информация. И уже идешь как по очень знакомой местности. В прошлом году мы здесь встретили пойманного в капкан кабана. Пытался Алексей его освободить. Кабан здоровый, пытался кусаться. В общем, даже ничего не получилось, хотя были близки к тому, чтобы высвободить его ногу. Но ничего не удалось. И вот теперь у нас эта тропа ассоциируется с тем кабаном. Здесь их очень много, и фермеры их ловят. Подъем заканчивается, и мы достигли места, где находятся руины одного из ликийских городов. Подъем от места начала старта 300 метров. 300 метров поднялись. Достаточно комфортно все идет. Так, здесь есть костровище. Возможно, ночуют даже здесь. И начинаются такие гробницы. Можно прикоснуться к истории, увидеть, где строили ликийцы свои города. А это высшие перевальные точки. Возможно, с целью более удобной обороны. И вот здесь вот видим всякие гробницы. Мы лезем вверх, хотим увидеть вид с вершины. Ничего себе! И вот мы забрались на самый верх. Ух, такие тут обрывы. И вот поднялись с того леса. И нам нужно дойти вон до той деревни, а потом перевалить через седловину. И туда уже на Гейбаиры пойдем. Это видна дорога, по которой мы пришли. Мы приближаемся к видовой точке. Даже есть подготовленное костровище. Дровишки запасены. Что, дальше пойдем? По таким перекам нужно ориентироваться. Настоящий горный пейзаж. Реку благополучно перебрались и теперь идем по лесу
до деревни. Такая тропа очень комфортная, приятная, в тени не жарко, не холодно, мягкая сосновая тропа по сосновой хвое. Одно удовольствие. И перепады какие-то даже полегче, кажется. Там есть еще, но немного. Я думаю, что даже на небольших 2 раза есть. Достигли деревню. Даже скорее это не деревня, а какие-то угодья фермерские. Еще 10 часов утра, а мы уже достаточно значимую часть прошли. Идем и рассуждаем, где лучше пообедать. Потому что обедать-то еще не хочется. Место выбрать надо. Пройти вот такое хозяйство. По хорошей дороге. Вот даже велосипед у них есть. Мотоцикл. Интересно, встретим кабанов или нет? Какие планы? Ладно. Осталось немножко подняться. 150. Скатываться. Совсем солнышко. Сверяться по карте, наверное. А вот у того дяденьки больше еды, наверное. Сейчас проверит. Смотри, он очень пугливый, не испугаем. Он может... Ой-ой-ой-ой-ой, какой добрый кангал. Солнце припекает, немножко появляется усталость. Ну, хотя тропа комфортная, ровная. Сейчас нужно дойти до деревни, от которой будет только спуск. Умиротворяющая обстановка. Поют птицы. Вдали слышен звук колокольчиков, коз. Сильно отличается прогулка от городской. Может ли такое быть? Снег, маленькие кусочки. Вот так, прожив всю жизнь в снегах, иногда встречаешь кусочки снега, даже ратные. Но целую зиму в снегу уже даже как-то не хочется. Здорово, когда можно гулять, как летом, всю зиму. Какие чувства вызвал маленький снежничек на тропинке? А? Ночью здесь холодно. Ночевать лучше дома.
Не, ну какая замечательная тропа. Посоветовал бы другим людям эту тропинку. Да, очень приятное времяпровождение такое. В одном месте начинаешь и в другом Да. заканчиваешь. Я больше всего, я не люблю туда-сюда, вот так, как челнок. Мне больше нравятся кольцевые маршруты, то есть, чтобы не повторялись. Даже если это спуск или подъем, не важно. Ну и ночевка, Если- и ночевка дома. Ночевка дома, это такой маршрут, так сказать. Когда ты идешь первый раз, то, конечно, лучше ходить с рюкзаком, чтобы все было с собой, палатка, там, спальники, потому что ты не знаешь, что будет дальше. А это уже поход такого выходного дня, то есть мы все знаем, и знаем, где выйти, где там, да, мы, конечно, немножко можем бладануть, но это уже так, небольшое, а основное именно ходьба, здесь процесс, здесь нет процесса поиски тропинки, там еще что-то. Приключений, да. Здесь это без туризма, так скажем. Все мы знаем, все идем. Как бы такое, я бы сказал, это тренировочная такая. И вот мы подходим уже к той деревне, от которой начинается спуск Гейбаиры. Здесь родничок есть. Такой источник воды. Напишите в комментариях, хотели бы вы здесь тоже прогуляться, нужна ли вам какая-то более подробная информация, и вообще интересно ли такой формат про тропинки, про варианты прогулок на один день в окрестностях Анталии с ночевкой дома. Нам очень нравится такой вариант посещения Ликийской тропы. Ух ты, какие красавчики! С какими рогами! Вот это да! У них есть собака охраняющая? Ну да. Нет, или породы... ну вот это да, барашек. А с такими загнутыми рогами это... С такими загнутыми рогами это козлы, наверное. На тропе мы или нет? И вот мы вышли в деревню. Немножко потеряли тропу. В деревне хотим сделать перекус. И останется самое большое, это 7 километров вниз. Но зная обходные всякие сокращения, может даже и сократить. И вот мы выбрали место для нашего перекуса. И вот наш красивый стол. Можно увидеть, что мы берем с собой на короткий день похода. Запасную одежду всякую разную там. Мало ли какая погода, вдруг ночевать. Это лепешки турецкие сыкма. И вот мы закончили нашу трапезу. И нам предстоит еще спуститься. Многие отдохнули и немножко разленились. Да? Или больше отдохнули? Нужно их снова разогреть, все мышцы, стопы. И тогда они будут более бодрые. Болталась ручка. Там пустота. Она качалась. Она качалась. И вот
вот мы идем по знакомой тропе уже. Все время спуск. Сначала крутоватый, надо идти аккуратно. А потом пойдут достаточно пологие и легкие спуски. Все без подъема, все только вниз. Ну вот, мышцы и устают на этих спусках. Больше, чем на подъемах, так как быстро очень спускаешься. Мы идем и обсуждаем, сможем ли мы пройти 100-километровый поход. Да, еще мы не закончили 20-километровый. У нас так гудят ноги после него с непривычки, возможно, с непривычки, что мы думаем, не слишком ли мы самоуверены в себе. У меня не сильно гудят. Нет, что-то не знаю. Но у меня потом обычно я чувствую, что мышцы уставшие какие-то. Посмотрим. Ну, будем еще тренировать. Нет, подожди. Мы же еще посмотрим, как организм, отзыв организма. Тогда уже будем. Если он скажет нет, то тогда... Не, ну тогда будем дальше. сегодня воскресенье. Много людей приехало на отдых. Посещают руины. Жарят мясо. Отдыхают. Итак, мы спустились в лагерь Йосита. И еще нам 4 километра до автобуса спускаться по трассе до Агдамлара. Ну, это уже мелочь. Здесь есть проходящий автобус с Гейхбаира до нашего дома практически. Но его надо ждать час, поэтому мы решили еще спускаться до деревни. Это окончание ликийского маршрута, ликийской тропы. Выходит к этим скалам, где скалолазы приезжают со всего мира. Можно еще и это увидеть. И вот табличка о ликийской тропе. То, что здесь она заканчивается. 0-й километр. Мы выходим на трассу. Через час будет автобус идти в сторону СРСУ. Но мы решили идти пешком. Ну, хочешь, подождем? 4 километра. И тогда у нас будет два варианта, на чем ехать. Вот так вот мы идем. 4 километра. До остановки. Тут продают апельсины, лимоны и все, что хочешь. В итоге наш поход занял 8 часов, из которых 6 мы шагали по тропе. И знаете, этот участок от Чиддиби до Гейхбаиры мы от души советуем начинать именно из Чиддиби. Так и транспорт удобнее, и подъем полегче, чем в обратную сторону. Если вам захочется проверить свои силы или просто насладиться природой, этот маршрут то, что нужно. Мы прошли его с радостью и надеемся, что вы тоже вдохновитесь на такое приключение. Спасибо, что были с нами.